Алло. Алло, да, я, вина, я тут два занят. Слухайте, э, розкажіть мені, ви э, ж їхали ззаді, я так розумію, правильно? Э, нет, он обогнал. Белый Би... джип обогнал. Э, джип обігнал кого? Вас? Да, меня обогнал. Угу. дали и обогнала сзади Хонда. То есть она шла последняя, последняя сначала обогнала, потом Хонда обогнала. Угу. А, потом а, я не понял вот этого маневра. То есть, в принципе, дорога была свободна, но был затяжной вот поворот. Угу. А, вдали стоял вот этот молоковод. Угу. Стоял молоковод, потом Хонда, не знаю. Ну, у меня какое ощущение, Ты молоковоз стоял чи ехал? Он стоял, он стоял, он поехал в самый последний момент, когда э, джип выехал на, уже на середину, ему уже деваться некуда было. То есть э, получается э, Honda обгоняла этот белый джип. Да, справа она не обгоняла, она начала, э, начала обгон с правой стороны и прижимать его на середину дороги. Мать дело. Ага. С правой стороны обгоняла его. Хонда вгонять і почала прижимати в середину дороги. Ну а там за час поворота скорость большая. Ну, в смысл. І, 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 я так і не понял, чому тут молоковос вообще виїхав. Ну, стояв, стояв, блядь, здравствуй поехав. То есть він а? виїхав все-таки. Э, Да, да, он навстречу ехал. И тот того вот давил, давил, и вот потом такой маневр произошел. Молоковод начал поворачивать левее к середине дороги, а потом ушел резко вправо. Ну и произошло вот это вот столкновение. Mm -hmm. Mm -hmm.